Вот-вот. А теперь новый шедевр. Он лежал лицом в песок в этой дикой пустыне. Рука все еще сжимала шестизарядный ствол. Я стрелял в него сзади и думал, что он точно умер. Но подойдя поближе, я увидел, как то появлялся, то исчезал блик на серебряной пуговице, под которой билось сердце. Я достал острый нож и извлек проклятую пулю. В эту холодную ночь я взял и спас ему жизнь. Николай. Я привез его к себе, ходил за ним долго-долго, пока не миновала опасность, и он не пошел на поправку. И сразу же день за днем, от рассвета и до заката, он начал опять играть со своим смертоносным кольтом. Час за часом издалека я наблюдал за ним. Теперь никого на свете не было быстрее его. Николай. Как-то раз мы скакали вместе по гребню холма. Вдруг он махнул мне рукой и круто повернул на запад. Я долго глядел ему вслед, но путь мой лежал на восток. Я надел звезду, стал охранять закон. Он занимался разбоем, сеял повсюду смерть. Кровью и свинцом заработал себе славу. Теперь даже имя его на всех наводило страх. Николай. Я понимал, что однажды нам придется решать, кто лучший. И вот пронесся слух, что он прячется где-то в городе. Я убрал всех своих людей с полупустых улиц и пошел навстречу с ним. Пошел навстречу один. Николай. Я шел, никого не видел, но заря моя только всходила. Я услышал знакомый звук, боль обожгла запястье. Выбит был из руки, упал в песок пистолет, и ствол проклятого 44-го смотрел мне прямо в лицо. Николай. Говорят, это было единственный раз, когда видели его улыбку. Он медленно ствол опустил и сказал мне в расчете, друг. И я неожиданно понял, какая же искра любви горит до сих пор в его сердце. Николай. Николай. Он повернулся и тронулся прочь, но путь к отступлению я отрезал. Дюжина ружей взметнулись огнем, и он упал мертвый. Весь город аплодировал и кричал. И никто не пролил ни единой слезы за него. Эта сказка разошлась по всей стране. О том, как он прострелил мне руку. Спустя много-много лет этот случай заставил меня бросить оружие навсегда. А над его могилой, над именем его до сих пор, по необъяснимым причинам, еле-еле тускнеет сильно поблекшая звезда.